уже на вторе под сенью маслин. Осанна Давидову сыну, ослабу для души, попей не свой, собрали много голоса, но буду ж на свете, заплакал Христос. В Гефсиманском саду в руках их не ветви, а коня. Пенцы же рассеются все и уйдут. Христу было грустно до боли. Сегодня спасен нам, а завтра страшной. Толпа в него выйдет навстречу. Оплакал Сын Божий на склоне горы, бесплодной смоковницы участь. Сегодня Господь наш, прославленный Царь, осанна поет христианство, Давидин для души, спасенный сердца. Oh!